Почему животное после операции может кашлять? Все дело в использовании интубационных трубок во время анестезии, чтобы обеспечить проходимость дыхательных путей. Это гибкая пластиковая трубка для введения в трахею. Она подбирается индивидуально по размеру и имеет специальную манжету для герметизации. После введения трубки манжету раздувают воздухом, а перед ее извлечением воздух спускают. Вот как это происходит.